Внимательно осмотрев Кандида, молодой человек успокоился и сказал: «Привет. Я Матвей, дежурный оператор. А ты, без сомнения, потомок кого-то из пассажиров с лайнера Сайберия. А мне поначалу показалось, что эйты прорвались сюда». Молодой человек прекратил произносить непонятные слова, и Кандид хрипло произнес свое имя и коротко добавил: «Мне бы переночевать». Матвей улыбнулся. «У нас навалом свободных комнат». Они прошли через коридор в соседнюю комнату, и там была кровать с необычно белым бельем, таким же, как и рубашка Матвея.